Дорогие друзья, сегодня вы видели, что мы прибегли к задержанию прямо на заседании правительства. И хочу еще раз повторить, что это не спектакль, это не театр. Это можно было сделать в момент обыска, это можно было сделать чуть позже, чуть раньше. Но когда поступила информация, мы решили, что это надо сделать на заседании правительства в том числе, как прививку как превентивное действие для всех коррупционеров, которых, к сожалению, достаточно много у нас во власти. Сергей Бачковский, глава, ДСНС, уже в прошлом, его первый заместитель, Василий Стоецкий. На этот момент времени нашим следствием, как нам представляется, а суд это будет доказывать, изобличены в совершении преступления. Напомню вам, что несколько месяцев назад, перед этим, другой первый заместитель главы ДСНС был задержан на взятке. Тогда суд его отпустил в итоге, хотя взятка была с поличным. Дело по нему до сих пор тянется. Это еще одна причина, почему я прибег к публичному обвинению. Для того, чтобы такие процессы проходили под софитами и под вниманием общества. На закрытой части правительства сейчас этот вопрос еще раз обсуждался. Еще раз скажу, что принято решение об увольнении господина Бачковского с должности главы ДСНС, господина Стоецкого с должности первого заместителя главы ДСНС. Принято решение об отстранении всех глав ДСНС по регионам Винницкой, Волынской, Днепропетровской, Донецкой, Житомирской, Закарпатской, Ивано-Франковской, Киевской, город Киев, Кировоградская, Луганск, Львовской области, Миколаевская, Одесская, Полтавская, Ривенская, Сумска, Тернопельская, Харьковская, Херсонская, Хмельницкая, Черкасская, Черниговская и Черновицкая. По всем этим областям комиссионно будет проведена соответствующая проверка и будет принято решение о дальнейшей возможности работать этих руководителей в системе ДСНС и степени их участия в коррупционных схемах, которые вскрылись. Решением правительства назначен новый, т, э, новые исполняющие обязанности терминового выкунущего обоиски главы ДСНС на срок проведения вот этих санационных э, мероприятий. Это э, мой радник Зарян Шкиряк. Зарян зараз здесь присутний. Э, мы намеренно пошли на такой шаг, э, потому что хотим э, гражданского контроля над этим процессом. Мы э, видим, что сейчас э, хлынет поток соответствующих обращений, жалоб и фактов. Я хочу держать эту информацию э, под общественным контролем. После чего задача Заряна Несторовича, которая поставлена премьер-министром и мной, заключается в следующем. Э, провести эту проверку и не, не только в сфере э, уголовно-процессуальной. Здесь будут заниматься следователи и прокуратура вместе с нами. Но в сфере... Э, адекватности, лояльности к коррупционной схеме ныне действующих там работников. Кто лоялен к коррупции, будет соответствующая рекомендация, мы их освободим. После чего будет рекомендация к профессиональной работе. Мы найдем того офицера, того достойника, который будет отвечать этой высокой посаде. Это по организационным вопросам. Теперь немножко возвращаясь к тем оперативным документам которые подвигли нас к, к сегодняшним действиям по задержанию чиновников. знаете я скажу, как было бы правильно правильно было бы э, взять эти факты, которые у нас в руках, э, поставить камеры, долго снимать, долго прослушивать, установить до конца все связи, и, возможно, в итоге арестовать здесь не, не троих, не двоих, а там, больше. Но у нас такой момент, такое время и такая степень коррупционности процесса, в том числе и правоохранительного, что мной было принято решение действовать немедленно, минимально информируя должностных лиц и в структуре МВД, и в структуре прокуратуры. Я благодарен генеральному прокурору за принципиальную позицию. Мы с прокуратурой здесь работали очень э, четко и слаженно. Э, качество этой работы, э, я думаю, мы увидим в ближайшее время. Э, о чем идет речь? Я имею на руках несколько эпизодов по этому уголовному делу. Позволю себе сказать буквально парочки наиболее вопиющих. Но скажу перед этим, что уголовное дело в отношении руководство и злоупотреблений э, в ДСНС возбуждено э, МВД по ряду, было несколько э, раньше, по ряду обращений народных депутатов, э, по обращению в том числе Автомайдана и ряда общественников. Такие факты легли в основу внимания, расследования и изучения материалов. После того, как мы установили э, факты, мы перешли ко второй стадии. Теперь надеемся, что фактов будет еще больше. Схема номер один. Схема злоупотреблений, э, наиболее циничная на наш взгляд, построена на закупке в том числе э, товаров и услуг, а в большинстве своем э, паловно-мастивных материалов. Существует компания UCOIL, которая э, связана с Державной службой надзвичайных ситуаций, видповидными закупками. Эта компания имеет агентский договор с компанией Fevrier Incorporated, остров Джерси, офшорная компания специальной американской юрисдикции, суть которого в том, что 20% от любого контрактного дохода есть собственность компании Fevrier как комиссионное вознаграждение. Затем эта компания Fevrier оставляет у себя 6,5%. 13,5% передает следующей компании. Тоже офшорный, тоже остров Джейси, Джерси. Апплейт Generation. Апплейт Generation а, это компания, в которой бенефициарами являются господин Бачковский и господин Стоевский. Туда перечисляется 13,5% а, процентов от поступивших доходов. Вот соответствующий Документ, показывающий нам о бенефициарах компании Apple Generation. 30 тысяч акций принадлежит господину мистер Сергей Бачковский, холдер украинского паспорта номер такой-то. 20 тысяч акций принадлежит господину Стоевскому, номер украинского паспорта такой-то. И таким образом компания Play Generation генерирует на себе доходы от государственных закупок, которые проводила э, компания, которые проводят все организации DSNS. Это сертификаты, копии э, на владение акциями этими компаниями. Это копии карточек, выписанных на Сергея Бачковского и господина Стоецкого. Это офшорная компании, на которые перечисляются доходы с закупок ДСНС сертификата. Вот внешняя эмоциональная сторона дела для человека, который не обречен быть следователем. То есть на уровне понимания. Схема и сложнее, и включается значительное количество различных контрактов, перечислений и так дальше. Мы будем обращаться к американским властям ФБР с просьбой в рамках этого коррупционного расследования раскрыть нам данные по финансовым операциям этих компаний и смежных с ними. У меня соответствующие контакты будут еще сегодня. Второе, о чем бы я хотел сказать дополнительно. Это самое, тот самый список отчислений. Вот он здесь написан, этот список написано Сичень 2014, наверное, напечатка или что это у них, а остаток здесь написано на 1.02.2015. 2015. То есть бухгалтерия работает четко. Поступила, например, за сичень восемьдесят, израсходовано Маргун, резницкая. Дав. Я предполагаю, что это, но будем разбираться. Стоецкому осталось 198 тысяч, Минюсту 40 тысяч дали, кому мы разберемся, Митнице 60, за обеспечение парным мастильным материалом Донецк Луганск, не понимаю, что это, 30 и 20, Инши за порядоком 38, СС 540. Кто такой СС? Сергей Станиславович. Видимо, этот список авторства господина Стоецкого или помощника. Аналогичный список второй, примерно тот же. Заработок у них тут чуть выше. За лютый 2.075. Вот. Ну и тут разные другие тоже отчисления есть. Что-то что, я, что мне подсказывает, что мы таких бумаг получим значительно большее количество. А чего? Привет, я не знаю. Я не знаю, я знаю только что счета э, на карты, карточные счета, это мультивалютные счета в евро и долларе. Ну вот это то, что я, пожалуй, хотел сказать. Что будет дальше происходить? Дальше, э, следователь, который сегодня у нас э, проводил следственные действия, э, в течение 24 часов предъявит пидозру. Так, одновременно сейчас идут э, обыски э, в офисе ДСНС и э, по местам проживания господ э, Бачковского и Стаецкого. Э, материалы для санкции э, будут переданы э, в прокуратуру, которая будет э, процессуальный прокурор вместе с нашими следователями определить и последствия дальнейшего этого расследования, и... Э, и дальнейшие меры пресечения будет определять суд и санкцию соответствующую. Это чиновники первой категории, безусловно. Но я бы хотел, чтобы это расследование оставалось в рамках МВД, Следственного управления МВД. Потому что материалы эти наработали и вскрыли работники Департамента внутренней безопасности МВД. І тим самим доказали право розслідувати преступление. Вместе з тим, генеральний прокурор має право определить последствия самостоятельно. Шановні друзі, шановний Арсен Борисович, перш за все, справді це сьогодні стало для мене справжнім сюрпризом. І, власне, безперечно, я дякую за довіру і можу сказати дуже коротко, що. Я залишаюся працювати в команді міністра внутрішніх справ, прем'єр-міністра України, президента. І на сьогоднішній день та ситуація, яка склалася в Державній службі з надзвичайних ситуацій, спонукає нас ще раз і ще раз зрозуміти, що крім реальної війни, ми повинні дати жорстокий бій тій ганебній корупції. Яка продовжує роз'їдати нашу державу. Тому, безперечно, я приймаю цей виклик і на найближчий час приступлю до виконання цих обов'язків. Я хочу сказати, що головним пріоритетом для нас сьогодні є розгляд в першу чергу тих скарг тої ситуації, яка склалася в Державній службі з надзвичайних ситуацій за останні місяці. І безперечно, як уже сказав міністр внутрішніх справ, знаходження гідної кандидатури, яка в подальшому зможе очолити цей орган державної влади, який на сьогоднішній день є не менш пріоритетним ніж Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, оскільки його функціональність також надзвичайно важлива. Как для народа Украины, так и для фронту. Дякую, Зрявич. Значит, сейчас Заряд получит соответствующее решение протокольное кабмина и поедет заниматься в ДСНС. Я еще дам один комментарий. Мне очень жаль, что разошлись коллеги из партии Свободы, которые здесь митинговали. Я там издалека, к сожалению, был занят другим увидел, в том числе и в том, бывшего коллегу из своего предыдущего правительства из свободы. Очень жаль. Я бы хотел, чтобы он присутствовал на этом нашем заседании правительства, потому что у меня есть уже некоторые вопросы к тем коллегам, которые раньше сидели за столом, а теперь пытаются, пытаются скрыться за лозунгами. Ведутся не одно коррупционное расследование, и это сегодняшнее, сегодняшнее задержание, к сожалению, не, не конец этой истории.